Всем привет, мои хорошие. Утро раннее, часов 9, наверное. Мы уже в другом городе. Мы в Протарас приехали. Красавец, конечно, Протарас. Ой, боже, куда мне ехать? Но я приехала, я не заблудилась даже. Ну как не заблудилась? Сначала в горы уехала, а потом уже доехала куда надо. Вон море впереди. В Протарас меня прислала, вернее, порекомендовала Ксения. Ксения, если ты меня смотришь, огромный привет тебе. Позитивнейшая девушка вообще. Такая классная. Ну вот, приехали. Сейчас будем где-то искать, оставить машину. To the beach. О, to the beach. To the beach. Здесь, мне сказали, шикарные пляжи с белоснежным песком, голубой водой. Ой, какая красота. А вот гостиница какая-то стоит прямо на берегу моря. Ой, а какая дорога красивая. Вообще вот... Секундочку. Боже мой, негде. Ну, что я ожидала. Где-то надо мне встать, ребяточки. О! Кто-то выезжает. Секунда. Это территория отеля. Там бассейны, барчики. Волны сегодня такие. Идем, Банюш. Прям волны. Я с этой зеленой палкой классно будет на волнах покачаться. Красотища какая. Ну вот здесь идет вся линия отелей. Видите? Ну, собачка, там еще одна собачка. Там собачка. Боже, ребята, какая красотень, вы только посмотрите. Ну, я бы не сказала, что это песок белоснежный. Но он светлее немножечко, чем в Лимассоле. Секунду. Мы сейчас приехали на пляж, называется Фигового дерева. Это очень знаменитый пляж в Протарасе. Песочек светленький, действительно красивый такой. Но у меня проблема, ребята, я с собакой. С собаками на пляж не пускают. Это логично. Мне возмущаться все-таки не стоит. Я не знаю, что делать. Какой-то сказали, есть пляж для животных. Надо посмотреть, попробовать его где-то найти. Бедный мой зайчик стоит, заглядывает. Не знаю, где искать мне этот пляж. Но на пляже для животных, вот мы были когда в Италии, в Римени, там при входе на этот пляж требуют паспорт, собакин паспорт, на наличие всех прививок. Я, естественно, без его паспорта сейчас. Паспорт в Лимассоле остался. Но здесь классно. Хорошо прям здесь. Ну, так вот со стороны. Сейчас зайду в кафешку, что-то перекушу, потому что уже, ну, как бы, скоро и время ланча. Надо что-то поесть. И поедем, понял, наверное, ну, в Лимассол. Ну, а что делать? Надо было его дома оставить. Я еще и думала, если честно. Я думаю, мало ли, может, где-то под зонтиком со мной, под шезлонгом он бы посидел. Идем в кафешку, поедим, Бонечка. Идем, мои сладкие. Если отсюда нас не выгонят. Могут выгнать. Ну, ничего страшного, вернемся в Лимассол. 100 километров отсюда надо ехать. Идем так в уголочек куда-то, сынок. Если нас не попрут отсюда.
Конечно, классно здесь. Да вообще у моря хорошо. В общем, ребята, возвращаюсь я уже из Протараса. Ну, его в баню такие путешествия. Вот тут точно, за дурною головою и ногам нема покоя. Но виды, конечно, очень красивые. Я так немножечко поснимаю, а пока мы не выехали на автобан. Потому что я еду по Google Map, чтобы я не потерялась. Я не знаю, там вам море должно быть видно, наверное, да. Одна нервомотка. Ну это просто кошмар. Нельзя собака. Возле моря была, а в море не зашла. Ну вот красиво здесь, очень красиво. Это так уже с Робертом в следующий раз поедем, если он захочет. Он скажет, мне и здесь хорошо. Через 400 метров на перекрестке с круговым движением сверните на второй выезд. Ага, видите, как работает? Я думала, она выключилась. Сейчас свернем. Сейчас мы, кажется... На какой выезд? На второй? Да, типа на Ларнаку, как ехать. Красоты, такие красоты вообще. Это как... Съезжайте с перекрестка с круговым движением. Съехали. Да, это как дорога на Ларнаку идет. Мне надо, наверное, обогнать этих квадроциклистов. Сейчас их обгоню. Какая красота, боже, какая красота. Это просто невероятно. Как красиво. Горы, море. Короче, ехать мне час обратно. Час туда, час обратно. Я думала хотя бы там полдня провести в Протарасе. Там очень красиво, там очень красиво. Но негде яблоку упасть, ребята. Я поставила машину на парковке, так еле-еле влезла. Хорошо, что хоть машина маленькая. Иначе вообще невозможно развернуться. Еле влезла, еле вылезла. В общем, там не развернуться. И возле меня люди русскоязычные. Это тут все русскоязычные. Их большая компания была. Мы вместе с ними припарковались. И я сажусь в машину, и они возвращаются. Я говорю, а у вас что? Я говорю, у вас что? Меня-то с собакой на пляже не пускают. А они смеются, говорят, а нас очень много. И нет места им на пляже даже. Представляете? Куча людей, куча. И действительно там друг на друге прямо. То они поехали искать другой пляж. Я уже никуда не поехала. Никакой другой пляж я искать не буду. Я еду домой. Я еду в свой Лимассол, где можно бонечку аккуратно даже на пляже привязать в тенечке. Но я этого делать не буду больше. Мне не сложно. Я его утром выгуливаю и еду себе по своим делам. А потом вечером я его выгуляю. Вот это не надо было его брать с собой. И я знала, да что уже причитать, уже ради бога. По левой стороне от нас море. И все, сейчас вот так вот прямехонько по хайвею и вперед. Отель какой-то, Олимпик что ли. Вот так вот. Вот так вот помаленьку, ребятоньки, и доедем.